Сотрудниками национальной полиции в Киевской области в ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий по горячим следам был задержан гражданин, который 6 декабря 2015 года осуществил подрыв неустановленного взрывного устройства, в результате которого пострадало более 8 человек. При проведении неотложных следственно-оперативных мероприятий было обнаружено и изъято три гранаты, две РГД-5 и 1 Ф-1, а также более 20 патронов различного калибра. По данному факту открыто уголовное производство по статье 296 части 4. Указанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Также решается вопрос об открытии уголовного производства по статье 263 Уголовного кодекса Украины.